Поставила хлеб печься. Это бородинский, он готовый. Марка «Печем дома». Ну, вот он немножко осел, потому что где-то в 6 утра приготовился, а мы еще спали, как бы отсырел. Пошли на пруд, взяли эхолот, ну, просто развлечься, посмотреть, есть ли рыба. Ну, пока вроде нет. Прикольная штучка. Очень забавная, когда рыба, то раздается звуковой сигнал. И видно, как бы рыбка. Бывает там маленькая или побольше. В общем, прикольно. Не знаю, насколько это применимо на практике, но забавно. Я сама никогда раньше не применяла такие у нас на даче. Просто ловила с удочкой и ловила. Ну ладно. Всякие гаджеты — это хорошо. Но я помню, пару лет назад мы им пользовались. Вот, рыбки. Даже размер показан. Классно. Ну да, я помню, что... Ну, я считаю, что в основном это такая забавная развлекаловка, не более. Ну, хотя, может, кому-то реально это помогает. Как по мне, так. Побольше. Развлечься. Поменьше. Гуляем. Точнее, идем в Магнит в очередной раз за продуктами. В основном по мелочи. Сейчас иду на озеро. Решила прогуляться. Ну, не одна, конечно, уже вечер. Идем вместе с любимым. Ну, я просто не могу, мне нужно постоянно куда-то ходить, постоянно двигаться, и я не могу долго сидеть. Я уже настолько привыкла по многу ходить, что без этого никак. Посмотрите, какая красота. Уже смеркается. Классно. Вкавголово огни уже такие. Очень здорово. Покой, народа никого нет. А сейчас еще лучше выглядит. Идем обратно. Тут и освещение. Наш домик. Готовь пирог. Шарлотка, но он немножечко так... Он не сильно поднимается, потому что он в мультиварке. Когда я пеку в духовке, он, конечно, хорошо так поднимается. Я пробовала уже с бумагой для выпечки. Другой день мы решили на лодке. Вот. Поплавать, рыбу половить. Ну или, по крайней мере, поискать с эхолотом. Ну, чисто такая прогулочка, развлечение. Вот так вот. Тоже это... Я намочила носок. Так что сушу. Вообще очень красиво, очень здорово. Мне нравится. Так один раз плавали. Ну, это было несколько лет назад. Тоже когда-то я во влоге показывала. Ну вот сейчас повторить решили. Смотрите, какая красота. Столько красок осенних. Я очень довольна, что мы сюда выбрались. Погода позволяет, ну, по крайней мере, на данный момент довольно комфортно. Ну, правда, знаете, нога мерзнет. А в целом хорошо. Ну, тут, правда, рядом уже что-то строят, портят. Но, слава богу, еще не все попортили.
есть и такие местечки. Да, сначала мы все застраиваем, потом будем думать, что природы не осталось. Кошмар. Ну вот как-то так все это выглядит. Но это вот то, что вы видели с огнями. То, что в Кавголово, где горели огоньки, это вот как раз эта часть. Очень здорово, но вот сейчас уже, знаете, стало прохладно. Ну вот электрички проходят. Сейчас уже, знаете, так с капюшоном сижу, потому что, ну, холодно стало в этой части. Ну или погода так поменялась. Вот к этому месту поближе подплыли. Мы решили, что, скорее всего, обратно на электричке от Кавголова. Тут вот перекрыто все, и просто на лодке не проплыть. Взяла горячий чай, вкусняшки. Но все равно сейчас я уже очень сильно замерзла. Вот. А это поплавки, которые рыбаки потеряли, забрасывая удочку. Их тут много. На берегу грязь, а вот утки. Идем на станцию. Уже тут одна остановка. Снова делаю шарлотку. Ну и в гости приходят, всегда угощаем, с собой даем. Ну вот с листами значительно лучше, удобнее. Сегодня уже 22 сентября. Я приготовила завтрак, помыла посуду, прибралась. И поставила сейчас хлеб печь, потому что, хлебопечку, короче. Вчера вечером уже поняли, что у нас дома вообще нет хлеба, потому что на день рождения мы напекли белый, потом бородинский сделали, привезли много хлеба, в общем, все это было. Вот. Ну и дня 3 назад я, наверное, делала хлеб. Ну и вот. И как-то он нежданно закончился. Поэтому поставила хлеб. Но он только еще будет через 4,5 часа готов. Вот. А шарлотка, я думаю, что уже минут через 10 будет. Ну, потому что я думала, я мультиварку включу и пойду сразу на озеро. Вот. Но я не люблю оставлять немытую посуду, поэтому подмела, посуду помыла. Вот. Заварила себе чайку. И вот сейчас иду на озеро. Но я не буду там долго сидеть, я просто дойду и обратно. Ну, там, может быть, посижу минут 5 и пойду обратно, потому что как раз приду, шарлотка уже будет готова. Ее вытащу. Так, сейчас проедет. Ну, в общем-то, оно может и к лучшему, потому что я всегда добавляю ванильный сахар сразу в тесто, а корицу я добавляю чуть позже, когда тесто сверху схватится. Вот, но еще не до конца, а так вот будет такая легкая пленочка, потому что корица, она утяжеляет тесто. Если, например, с ней переборщить, вот, будут проблемы. Поэтому я корицу в тесто добавляю только если она есть по рецепту или если там точная граммовка. Потому что у корицы есть такая особенность. Ну, я как раз приду. Ждем на чай. Вот. Гостей. Вот. Ну, это я так. Вот. Сейчас я как-то так в быстром темпе, даже несмотря на то, что снимаю, иду с камерой. Иду прямо в очень быстром темпе. Но вообще,
Мне всегда хочется побольше ходить, но я вообще думала, пока будет шарлотка готовиться, я озвучу несколько видео. Ну ладно, я это сделаю чуть позже. Любимый там работает. Мы еще хотели сарай разобрать, на веранде одну комнату разобрать. Ой, споткнулась. Здесь корней много. Здесь всегда весело на велосипеде кататься. Там еще ветки такие на деревьях очень низкие. Ну, в общем, как-то так. Погода хорошая. Вчера как раз на лодке катались. И я, несмотря на то, что не люблю баню, я вчера, в общем-то, сказала, что надо бы ее вытопить. Потому что сначала мы, когда по болоту там, грубо говоря, плавали, оно было очень тепло, хорошо. Но потом, когда мы уже там вот по озеру плавали, там я снимала Кавголовское, мы там еще к берегу, у берега там немножко постояли, Андрей пока на сообщение поотвечал. Я, честно говоря, замерзла. А потом вообще ветер поднялся и так далее. Так что я очень сильно замерзла. Более того, мы сначала, изначально, наверное, планировалось вернуться туда, откуда мы начали свое путешествие. Потом подумали, что, может быть, если с ветром будет все хорошо, доедем вот до пляжа, куда я сейчас иду. Вот. Но в итоге мы вышли и сдули лодку на... вот у нас Осельки станция, а дальше Кавголово перед этим. Как раз, где основной такой пляж. Ну вот. И доехали на электричке. Я дома, я поняла, что я до костей просто промерзла, потому что у меня ни горячий чай, ни горячий кофе, ни суп вообще ничего не взяли. Я тряслась от холода, поэтому банька была самое то. Я обычно такие температуры вообще не выдерживаю, хотя Андрей даже не сильно топил, но в этот раз я вытерпела. И мне даже дурно там не стало, потому что до меня, по-моему, вот я прогрелась. В общем, отлично было. Потом поужинали. Завтра, наверное, поедем в город. Мы просто вообще планировали чуть раньше. Мы думали, что сегодня придет посылка там с Алиэкспресс, потому что с российского склада. Но пока она только из Подольска, из Московской области ушла. Поэтому, если она сегодня и придет, как обещано, то к вечеру. Поэтому, скорее всего, мы завтра утром поедем. Потому как, может быть, с ночевкой. Потому что, я хотела прогуляться немножко. Вообще у нас было много планов. Я 3 недели планировала. В итоге я решила остаться на месяц. Планов было много, но я потом поняла, что я настолько вымоталась, что я хочу просто пожить на даче. Тем более, что я уже 11 лет именно вот надолго не оставалась на даче. Поэтому мне, честно говоря, вот именно хотелось отдохнуть. Но я хочу зайти в Пышечную на Большую Конюшенную. Очень просто хочу. Еще я, может быть, у нас там у Парка Победы, это, тоже легендарная Пирожковая, может быть, зайдем туда. Но больше я хочу в Пышечную, так как я не была там довольно долго. А раньше я постоянно туда заходила, но вот сейчас как-то не получалось. Вот. Эти 2 года там пандемия, всякая ерунда. Вот. Да и в принципе вот где-то с 18 года я уже на Казанской не останавливаюсь. У нас там раньше был любимый такой номер. Вот. Так что уже подхожу к озеру. Ладно, я сейчас отключусь, а потом
поснимаю еще немножко озера. У меня там много всяких коротких роликов позагружать. Ну, тоже, например, Инстаграм, я его обожаю, но и постоянно туда захожу, но, знаете, как проблематично, потому что всегда этот VPN запускать. Так бы я бы чаще все публиковала. А так как я в основном сначала публикую в Инстаграм, а потом уже везде, ну как, сначала Инстаграм, потом уже сразу в этот же момент копирую там ВКонтакт, например. Если это короткий ролик, то могу на YouTube шорты залить. Вот, поэтому, если у меня сейчас, допустим, нет времени запустить VPN и зайти в Инстаграм, значит, я и в других соцсетях ничего не выкладываю, потому что все равно для меня преимущество это и Инстаграм. Так что вот. Так вот, чтобы, знаете, я что-то не опубликовала в Инсте, а сразу постила ВКонтакте, это редкий случай. В основном это когда, ну, что-то такое не инстаграмненькое, а оставить себе на память охота. Я уже на озере, сейчас пойду обратно, буквально там 5 минуток. Посижу, я уже минуты 2 сижу. Вот. И, ну, потому что 3:30 я бы еще хочу маникюр сделать там. Ну, в общем, как-то так. Поэтому пойду. Плюс озвучить видео, загрузить, отснять еще нужно хотя бы несколько. А так я очень довольна. Я, собственно, почему еще вот неделю продлила себе здесь отдых, потому что, ну, как-то, знаете, хорошо здесь. Действительно релакс такой, спокойствие, насколько это сейчас возможно, конечно. В общем, хорошо.